Передати слово наступному топі відачеві, це громадська активістка Ірина Олексієвка, яка з 2008, 2004 вибачте року, протистоїть разом зі своїми сусідами проти забудови на проспекті перемоги Раз, від... Ой, вибачте на просп... 82. Люди доведені до вічі, декілька разів вони перекривали вулицю. Проспект Правди. Проспект я була, зокрема, декілька разів там присутня і спостерігала за тим, що відбувалося. Але, незважаючи на величезну кількість виграних судів, ця будівля, вона зростання, як на дріжджах. Чому це все відбувається? Будь ласка, пане. Маленька ремарка, входячи в тому, що перебивають люди проспекту, свідчення, то дивлячись, куди йде наша влада, мабуть, скоро ми всі будемо терористи. Я вже, до речі, в мене є своєстрійний список. В 2004 году э, суд -су -су Киев Совет отменил свое решение и в Киеве. Э, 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 компания подала в суд э, для того, чтобы э, опротестовать решение про отмену принятия э, решений. Но у них ничего не получилось, так как... при выделении земельного участка. И таким образом э -э, хозяйственный суд, когда уже высшего административного суда вернулась на первую станцию, вынес э -э, решение о том, что компания втратила право в фактуальную земельную делянку mm -hmm. и, в 2000, э -э, и именно э -э, акцентировала на том, что решение 2004 года является чинным э -э, про отмену решения. Таким образом, компания не имела права не строить ничего. И строительная инспекция, узнав про данное решение, отозвала свой дозвел на выполнение бюджетных рубей. На сегодняшний день мы видим данное строение, которое строилось. дозвола на выполнение будильных работ без земли, то есть у компании отсутствовала земля, которая была скасована решениями судов, то есть у компании нет ничего. Но при этом, если компания получила разрешение на строительство 24-этажного дома, Значит, так как это транспорта дало разрешение э, на строительство не выше ну то есть оно дало но это получался дом не выше 18 этажей э, как вы видите если правильно просчитать этажи то э, вместе с техническим с э, техническим этажом это получается 28 этажей то есть компания превысила даже ту, э, на что она просила. Она просила 24, построили 28 при этом э, компания до сих пор не уплатила э, боевой внесок, э, который должна была заплатить на развитие города. Э, компания нарушила всевозможные строительные нормы. Я все-таки хочу выступать. Э, строительная инспекция также подала в суд и признала данное строительство незаконно построенным в связи с тем, что данный дом несет угрозу будущим жителям этого дома, так и жителям э, существующих домов. А почему? Э, у нас есть опять же высновок, что, э, ну, в связи с трещинами, да, можно сказать, тысячами, значит, в связи с трещинами.